кто эта девочка? Это я. Это ты, Кира? Это ты такой маленькая была? А у мамы мой... Смотри, какая ты помощница папина. Посмотрите на эту Киру. Папа. Кто узнает ее? Как она любила помогать. Тоже такие Папа. кудряшки, как у Николь. Да, у Николь тоже. А там папа, да, Николька? Папа бьет Она тесто. повторяет все за папой. Что папа делает, то и Кира. А вот это Ляля не хочет помогать. Да смотри на это чудо. Что-то она устала. Да, да. Это папа вспоминает, как тесто на чебуреки делать. Папа! А, 7 лет назад вот видео. 7 лет назад готовил. О, Кира еще маленькая. Ой, там Даша прибежала. Дашка говорила. Ой, как они быстро растут. Это точно Даша там. Папа, можно помочь. Даша как Оля сейчас. Я хочу помочь. А чем помочь? Даша помогать хотела что-то делать, а Оля хочет помогать что-то есть. Да-да-да. Че, Оля тоже помогает. Пирожки ж как помогала, Да. делала. Все, она помогает. Ой, расфокусировалась. А тут у нас Николь сидит на горшке перед планшетом. А это кто такие одинаковые? Ляля. Это что за лысая Ляля? Лысая, потому что... Какие вы похожие! Одни глазенки торчат. Вот такая Ляля ты была. А сейчас выросла. Посмотрите на это чудо. Я в шоке. Но она молчунья была. Да. Николька хоть улыбается, это вообще даже не улыбалась. Кто с нами с тех времен? Кто помнит Олечку такую? Напишите. А там Кира маленькая бегает в возрасте Никольки. Слышишь, Николь, Кира уже разговаривала. Но ей тут, наверное, 4 Ну, все-таки. больше, чуть-чуть, Да, да. что-то похоже, что больше. Маша, смотри. Маруся. Титибак. О боже, ты Я вернулся? вернулся. Кулинарным блогом? И соль. Чебуреком я вернулся. Папа на кухне. Ура! Плачу. Не хотел он возвращаться. Не хотел. Он хотел быть другим блогером, туристическим, да? Так, и перемешиваем это дело. Получится у нас поменьше. Николь, тебя не хватало, да? Где твой стул? На запах. Бегу, бегу, бегу на запах. Ой, сколько тут помощников. О, да, с пупырышками. Как и хотелось. Наконец-то папины чебуречки поедим. Сколько мы ждали, а? Руки помнят, как говорится. Николь даже не знает, что такое чебуреки. Процесс. Узнает? Теперь Мы знает. сейчас будем, наверное, чередовать все-таки эти выходные. Там, допустим, одну неделю мама пиццу сделала, там, Давай вареники налепим, пельмени. Ну, тоже надо будет. Ну, сейчас зима упадет, чтобы на улицу ходить не будем. Будем Налепим. пельмешки, купим мясо. Ну, чебуреки будем. Наташа, вернись. Говорите мне, почаще напоминайте. Мяско, чтобы мы это купили. Не можем Да, мясо да. купить. Не можем мясо купить. Нету мяса в Украине. Хорошего. Есть, ну, мы ж любим Так, ходить достаем. к нашим людям. Ну давай, доставай. Так, достаем и вот сюда откладываем, чтобы оно доходило. Вау, как говорит Николь. Ух ты. Вот так. А что там за спиной? На заднем плане. Тут папа уже сделал партию. А тут такие Следующая маленькие чебуречки помогают. Вообще-то я не помогаю, мне не дают. Не пускает? Да.
Николь, ты что, не пускаешь? Не, не дает. Ой, она в процессе, ей нравится. Да. Она до теста добралась. Дитё до теста добралась. Жёлтое тесто. Еще Смотри, и как они, процесс такой. пахнет Там на весь будет. дом. Вот эта штука даже лучше для чебуреков. Она помещаются они так в длину. Да, ну, точно. Тогда была круглая, и они, кончики вот эти не помещались, да? Ой, Валерчик, какая красота. Я вернулся! Наконец-то! Мы будем вкусно кушать. Валера хороший. Валера лучший. Папа для своей семьи и муж. А что это? Да, что ты должен для кого-то быть хорошим, я не понимаю. Не знаю. Ты должен для нас быть хорошим. Я должен дома быть хорошим. Дома Да, хорошим. можно быть нехорошим. Да. Я везде хороший. Валера хороший. Ну все, ждем, когда ты нажаришь. А что это? Ну спой, давай. А танцевать не будешь? Пообещала, что споет песню и забралась на меня. А я перетащила стирку сюда, в свою комнату, потому что там пахнет чебуречками, я не хочу. И я не хочу, чтобы стирка пропахла чебуреками кухни. Да. Это залезла на меня красота. Алло, давай танцуй по песенке, давай. Да. Да. Сама себе выдумывает, сами. У нее какой-то язык свой. Инопланетянский, инопланетный. Ой, упала, закрутилась, голова закружилась. Да. А песню будешь петь? Да. Давай. Николя, скоро тут елочка будет, будем ждать. Если дедушка не привезет, будет грустно. Ты мое чудо сладкое, присладкое. Папа, уже невозможно. Сколько нас мучить можно. Ого. Тут тоже чебуречки? Да. Ух ты, еще чуть-чуть, да? Да, чуть-чуть. 5 минут и готово. Да, тут два поможем тебе поубирать, да? Пока. Этот момент настал? Смотри, открываю красоту. Боже мой, мечты исполняются. Раз вам. И не надо И два ехать на вам. привоз, чтобы наесться На чебуреков. привозе чебуреки, которые мявкали, чагавкали. Дома делайте. Дома, да. Все, сейчас будем раздавать и кушать. Ой. Ну, Отсюда первые. да, как приготовить чебуреки, смотрите на Валерном канале. Он специально для вас Я снимал, да. видео. А мы будем сейчас обалдеть. Так, давай. Дети, кушать! Позови Олю. Он уже тут как тут. Не, зови. Ольчик, ну позови все. Может, кто-то молочко будет еще. Кто будет молочко? Кто Подождите, салат? а еще раз выйдите, я не успел. Съемки. Дети блогеров, ну, уже пускай. Так, Николь, ты молочко будешь? дети, кушать. А ну пробуй. Да. Так, это еще не все. Заходим, садимся. Дашуня, Горячий? ты кто с чем? С молоком, с салатом. Даш, садись. А что вы дали это? Раздавай, потому что никто ничего не сказал, поэтому не раздавали. С молоком, да? Да. Да. Что такие стаканы? Кто с этого? Вот так. Вкусно, сочно. Это не масло. И мяса достаточно. Да. И, в принципе, относительно бюджетное блюдо, потому что фарша не так много сюда ушло, а фарш где-то, грубо говоря, там почти наполовину. С луком, там, зеленью.
специи, там, молочка чуть-чуть. Очень-очень вкусно и очень сытно. Что ты смотришь мультики? Сиди, холодно, сиди, я тут. Мама. Что? Мама. Я тут, малышка, хотела тебя поснимать чуть-чуть. Как ты тут у каминчика, да, покупалась, греешься. Садись, садись. Будешь греться? Да. И куда ты ушла? Да. Куда ты ушла? Садись греться. Да. Ай, ты моя сладкая. Витаминку будешь? Да. У нас нет света, но у нас есть камин. Потому что у нас сегодня воскресенье. Малюки купаются. Им нужно тепло. Малышатам. Мультики смотришь? Да. Поэтому папа нам сделал такой уютный. Наелись чебуреков. А я сейчас смотрю эту передачу. Я себе накачала в Ютубе про нумерологию. Изучаю. Изучаю эту 8. Слушай. Изучаю, да. Да, она рассказывает, как про меня, действительно. Про мои сейчас минусы. У тебя есть минусы, не может быть. А я бы не сказала, что это минус. Ты что-то не то говоришь. Перфекционист – это минус? Это ровный плюс. Для тебя, но минус для окружающих. Ну, так и сказали, что это раздражает окружающих, что я могу поругать за немытую чашку, за крошку. Да? Правда? Есть такой? Есть. Вот. Но очень... И, кстати, знаешь, Валерчик, у меня, оказывается, мужская энергия. Да? Угу. Обалдеть. Но ты, как мой муж, который семейный, да? Вообще, если бы ты мне не встретился, я бы ушла бы в карьеру. Да? Да, но так как ты семейный очень, то ты раскрыл во мне женскую энергию, и я стала такой более женственной, матерью, рождаю детей. Это благодаря тому, что ты семейный. Обалдеть. А если бы ты был нарциссом, любил бы себя, Да. то я бы была мужиком в доме. И не рожала бы я детей столько, и ушла бы в какую-то карьеру вообще, и мерилась бы с тобой яйцами. Вот, но так как ты мне попался семейный, надежный, то я расслабилась, и ты раскрыл во мне мою женственность. Женственность – это не про красоту, да? Женственность – это внутренняя энергия, кто не знал. Так интересно увлеклась. И нумерология – это не эзотерика, а нумерология – это наука, если вы не знали. Угу. Так, Кир, давай по очереди. Николька вышла, ты зашла. Оля тоже уже вышла. Давайте. Другой вышел, другой, третий зашел. И так по очереди сейчас всех перемоем. Кто 8, напишите. Чистая 8. Как я. 8 числа родился. Ну, 8 это еще 17 число. И 26. Ой, 26, да. И 26. Николька, витаминку в рот засунь уже. Съешь ее. Да. Съешь ее, не облизывай. Вот девочки сами уже купаются. Берут себе халатики самостоятельно, сами купаются. Тяжело было, когда они были совсем маленькие. Всех перемыть. В ванну, помнишь, по 3 человека сразу? По 3 человека моешь. Потом садишь на диван. Я помню, 5 их сажала, Валер. И ногти стригла всем. Представляешь? Сколько я ногтей обрезала. А потом они вырастали. Я так радовалась. О, уже на 20 ногтей меньше. Там Маша выросла, потом Даша. О, еще на 40 ногтей меньше. Сейчас я ногти стригу только Никольке. Даже Оля уже сама себе ногти стрижет. Я стригу всего лишь 20 ногтей. Даже свои не стригу. Забываю. Надо постричь ногтики свои.
Они мне мешают, надо постричь. Не люблю ногти на руках, мне неудобно. Николька, съедай витаминку. Ложи в ротик. Давай, раз и съела. Короче говоря, очень интересно этот... Можно я у вас на секунду заберу фонарик? Можно, забирай фонарик на секунду. Нет, здесь. Ты за пижамкой, да? Нет. Если пижамка, то она сушится в моей комнате. Не все успели высушить. Не все успели перестирать. Ничего, за пару дней перестираю. Все? Спасибо. Ты будешь ногти стричь? Да. Так скоро свет включит, можешь не спешить. Поставь, где оно было. Давай я направлю. Вот так. Вот так оно было у нас. Чтобы было видно и камин, и Николю, и папу. Да. Ну, короче говоря, интересна эта тема мне, про нумерологию тоже. Можно, оказывается, откорректировать свою судьбу при помощи кода. У каждого у нас есть свой код персональный. И я действительно хочу кое-что откорректировать в своей жизни. Но пока не знаю, как это сделать, честно говоря. Ну, посмотрим, жизнь покажет. Желание есть, это уже хорошо. Классно, камин, да? Каминчик горит. Так тепленько. Мы со светом. Это радует. И я быстро на кухню поставила уже бульон на завтра, чтобы была заготовка. Тут вечером макароны дети поедят. И на ночь я замочила вот такую красивую красную фасоль. И хочу ее стушить, чтобы была на завтра уже готовая. Бульон есть. Сварим супчик, фасоль, потом какой-то гарнир. И уже классно. Так, лук нужен для фасоли. Так, нормально лука нужно. Морковка надо использовать. Перец. Дети поели. А все, что не захотели, все пустим в дело. И фасоль. Сейчас режу лук и поджарю. Прожарила лук и морковь. Сейчас добавлю туда перец сладкий. Половину съели дети перца, но это хорошо. Это, кстати, любимое блюдо Валеры. Тушеная фасоль. А? Одно из любимых, да. Тушеная фасоль он меня уже давно просил приготовить. А у меня не было таких ингредиентов подходящих. И сейчас Баваля подкинула. Перчик подкинула. Морковку. А у меня фасоль была. Ну, тут уже грех не приготовить Валерина любимое блюдо. Одно из. Как поправил меня Валера. Сейчас быстренько прожарю. И нужно сюда добавить какой-то соус. Баваля добавлять? Или принесешь? Баваля, да? Овощи я протушила хорошенько. И теперь я буду добавлять пол-литра краснодарского соуса. Можно добавить томатную пасту, но соус классный тем, что тут уже все есть специи нужные. Поэтому я только буду пробовать на соль. А так тут все есть. И перчик, и соль, и сахар, и чего тут только нет. Все, я добавляю и тушу овощи. Овощи подружились с соусом. Сейчас я добавляю фасоль. Фасоль я добавила, размешала и немножко добавлю еще воды.
Ну, чтобы покрыть овощи и фасоль. Все, пускай тушится теперь до готовности. О, не только вкусно и красиво еще. И сытное такое зимнее блюдо. С холодной улицы пришел, фасольки навернул. И теперь тепло и сытно. Так, а детям сейчас макароны буду давать. Вылью воду и будут кушать макарошки. Они у меня просто макароны любят. Это макароны с сыром затереть. Макароны с маслом и сыром затереть. Все, макароны готовы. Сейчас все докупаются и будут кушать. Бульон. С бульона еще собираю эту пенку. Потом добавлю лавровый лист. Боже мой, я уже ничего не соображаю. Сегодня плохо спала. Потом добавлю лавровый лист, перец духмяный и морковку и лук. И будет томиться, томиться, томиться. Будет вкуснейший бульончик. И нам еще осталось сделать с Валерой запеканку на утро. И вот эта штука будет тоже томиться. Она, кстати, вкуснее на второй день. Не свежая, а когда постоит, пропитается. Рагу. Я не знаю, как называется это блюдо. Фасоль с овощами. И главное, овощи резать крупно. Помидоры сюда тоже идут, кстати, если летом. Перец, лук, морковь, все крупно. Можно резать, как рагу. Так, пока дети там докупываются, я могу посидеть немножко у костра. Ой, жарко близко. У костра посидеть и порелаксировать. Марк говорит, что? Мама, да, с ума сходит уже. Я, говорю, с камином разговариваю, с зрителями нашими. Ну что, Марк, макароны я сварила. Все дальше за тобой. Спросить, кто будет. Затереть сыром. Я уже там подготовила тебе сырок. Ты будешь шефом. Почему я? А кто мне поможет, как не ты, скажи. Не знаю. Давай. Ты ж самый сильный в этом доме. Второй после папы. Идите кушать, мои детки, чистенькие, купанные, красивенькие. Макарошки с сырком на ужин. После чебурека, да? Нормально? Кстати, дорогой сыр. Не знаю, вкусный? Да. Ты ешь? Приятного аппетита. Проголодались? Да. Ну и на здоровье кушайте. Детки мои, конфетки. Это все, кто захотел ужин. Все остальные что-то не хотят. А Марк? Марк сказал, что нету аппетита. Ну, а потом поедят, да? Еще до ужина, до сна есть время. Кто захочет, тот поест потом. Мама. Что? Ты полный рот этого сыра, да? Марк тебе не распределил? Бери макарошки. Все, смачного. Так, мама. Фасоль уже готова. Я добавила соли по вкусу и укроп. Так, она должна остыть, постоять в холодильнике. И на следующий день она вкуснее, чем сейчас. Все, я выключаю. Потом можно или кашу, или макароны, или просто с хлебушком поесть, помакать, тоже очень вкусно. Ну, это уже кто как любит. Ну, а тут бульончик будет томиться, томиться, томиться. Он потом станет красивый и прозрачный, когда... Чем больше томится, тем он красивее становится. Я уже добавила морковку, специи. Ну, пускай себе томится медленно. Все, тут тоже уже все готово. И осталось нам еще с Лерой сделать творог запечь. И мы молодцы. Ах, как ты красива, и в чем твоя сила?